Всем привет, с тобой Кора. Сегодня мы поговорим о докторе Ливси. Здравствуйте, я доктор Ливси. Да, а в чем дело? Этот персонаж в последнее время довольно популярен, да и хочется рубрику потенциала как-то разнообразить. Тем более у Ливси есть очень необычная темная личность, которая идеально впишется в данную рубрику. Очень хороший и веселый человек. Характер общительный. Не женат. Мерзкий, старый и самый страшный пират. Охотится на Трелани, Смолета и Флинта. Ненавидит все живое. Мизантроп. Характер пренеприятный. Друзей съел. Вдовец. Персонаж из Острова Сокровищ является одним из главных героев. Не самым главным, конечно, ну и что с того? Он показан гиперболизированно сильным, топящим за здоровый образ жизни, хотя и в книге был немножко не такой. Несмотря на то, что Ливси постоянно говорит о вреде рома и курения, иногда пил ром. Это довольно-таки интересный факт. А теперь давай уже сразу будем обсуждать рубрику потенциала. Мы рассматриваем здесь силы и способности и записываем в одну общую таблицу всех персонажей, которых захотим. И вот сегодня у нас с анимешными лицами будет сравниваться сам доктор Ливси. Несмотря на то, что его экранное время всего было ограничено около 10 минутами, можно спокойно рассказать о том, что умеет этот персонаж. Например, доктор Ливси отлично знает медицину. Это доказывает, что он доктор. Но все же доктор он не совсем обычный, ведь никакую клятву он не давал. Это заметно потом. Ливси очень хорошо ориентируется в пространстве и знает карты. Он может всего за несколько секунд определять, что где изображено, даже если карта немного зашифрована. У этого персонажа превосходное зрение. Он может очень быстро и внимательно фокусироваться с помощью бинокля и видеть на расстояние приличное, которое достаточно большое, чтобы заметить, например, другой корабль или остров. Это означает, что он очень хорош в слежке, и ему для этого даже не нужны какие-то особые навыки. При этом доктор Ливси довольно внимателен. Это один из немногих персонажей, внимательность которого даже как-то сложно аргументировать. Он просто такой, внимательный. И на этом все. Он прекрасно знает план, он особенный тактик, персонаж очень многогранен. И описывая его, я с каждым разом все больше и больше понимаю, насколько же все-таки это уникальный тип. Например, он владеет шпагой или рапирой. В некоторых кадрах больше похоже на рапиру, но рапира это разновидность шпаги, поэтому назовем шпагой. Причем владеет довольно отточенным искусством. Никто из, собственно говоря, пиратов не смог противопоставить ему ничего своими саблями. Шпага с легкостью расправлялась с подобными случаями, хотя если говорить объективно, шпага-то плоха против саблей. Серьезно, вы видели охват сабли и шпаги, и скорость, которую развивает шпага, она может давать лишь колющие удары. Тем не менее, Ливси в одиночку справляется с множеством пиратов, что говорит о его особенных качествах. У Ливси необычная внимательность, он чувствует все удары противника наперед, причем может от них как уворачиваться, так и отбиваться даже несмотря туда. Это означает, что у него сверхчеловеческие рефлексы. Я уже молчу про силу, так как видно, что особых усилий он не прилагает. Его сила настолько велика, что он может буквально протыкать шпагой насквозь, что в теории невозможно в обычной физике без огромнейшей силы. А ведь просто подумай, сколько нужно усилий, чтобы банально пронзить шпагой насквозь. А он настолько быстро это делает, что даже мы не замечаем, как вынывает обратно. Ливси целится за 0,2 секунды, иногда не целится и все равно попадает. Это удивительный фактор, который доказывает, что у Ливси сверхчеловеческие рефлексы и понимание окружения. Иначе говоря, он чувствует всех противников и их действия, даже не наблюдая за ними. Это удивительный фактор. И еще раз повторюсь, его сила очень велика для обычного человека. Как минимум в Острове Сокровищ нет никого, кто сильнее доктора Ливси. И учитывая то, что это эпоха прошлого, если дать Ливси какое-то оружие поновее, боюсь, это было бы слишком опасно, чтобы мы здесь обсуждали. И теперь просто представь с его меткостью и качеством прицеливания, что бы мог делать этот персонаж в настоящем времени. Ну и конечно же, темный Ливси. Очень много теорий ходит относительно данного персонажа, но тем не менее известны некоторые факторы, которые показывают его силу. Например, темный Ливси всегда хочет есть.
Это показывает то, что у него есть какая-то способность по поглощению других персонажей, например, как у Римуру. Или же он просто людоед. Сама по себе форма темного Ливси очень напоминает монстрифицированную версию обычного Ливси. В форме темного Ливси его натуральная сила разрушения способна разрушить одноэтажное здание. В своей обычной форме, в натуральной силе разрушения, он способен разрушить одноэтажку. В максимальном потенциале в темной форме, я думаю, здесь не то что многоэтажка, здесь даже маленький город падет от его одной физической силы. Потенциал защиты, конечно же, многоэтажка. Доктор Ливси хорошо следит за своей фигурой, и несмотря на то, что он является персонажем не главного плана, он может впитывать огромное количество ударов и, собственно говоря, возвращать их с большей силой. Во всем потенциале уровень физической силы я оценил его на 8. Магии он не обладает, а вот чистая сила в виде темного Ливси, конечно, послабее его физических характеристик, но тем не менее уже есть на 5. И защита, конечно же, 9. Никто так и не смог даже пальцем до него докоснуться, о чем вообще речь? Данный персонаж себя прекрасно покажет в ПВП, просто потому что он Ливси, но насчет бесконечного потенциала, тут я уже не уверен. Скорее всего, он просто нам неизвестен, ведь оно тебя сожрет. А еще один неснарный видеоролик копилку моего канала. Первый был про Редестра, он очень сильно бросался в глаза, и он хайпанул, поэтому надеюсь, этот хайпанет тоже. Пожалуйста, продвигай его везде, где можешь, мне было бы очень приятно. Тем более, Остров Сокровищ один из моих любимых мультфильмов детства, и мультфильмов моих родителей в том числе. В рубрике потенциала он занимает общий ранг Си, что довольно-таки высокий показатель в целом для этой рубрики. Если ты хочешь увидеть скрытое видео про рубрики потенциала, видео про Таню Дегуршав доступно на Бусти всего за 10 рублей. Неважно, что ты знаешь о военной хронике маленькой девочки, смотрел ты аниме, читал мангу или может быть даже новеллу с РНБ, у тебя все равно могут быть вопросы, которые не достают, так сказать, спокойствия о том, как работает главный герой или же героиня. И я могу рассказать тебе силы Тани и почему этот персонаж настолько уникален в рубрике потенциала, что развивается очень многогранно, но в то же время единственный персонаж на данный момент, обоснованный мною, которого невозможно достичь этого потенциала до края. Также подписывайся на мой Дискорд и Телеграм, буду рад там новым лицам. С тобой был Кора, и мы еще услышимся, не прощаюсь.